Зачем Россия начала эту войну? Mm -hmm. Зачем? Вы знаете, да, когда заноза появляется в теле какого-то существа, да, или, или живого человека, занозу надо извлечь. Извлекается заноза, если она глубоко сидит и представляет вам какие-то неудобства и боли. Надо примерно, да, если далеко, глубоко надразить операцию да чтобы ее извлечь если она не глубоко там пинцентом поддеть и она извлекает вот вы знаете что украина кто-то из украины сделал занозу или это ваш президент или, или, или президенты которые предшествовали Зеленскому? мой вопрос был совсем другой вы понимаете что украина это заноза в теле России война началась 20 февраля 2014 года я задаю вопрос, зачем Россия начала войну? Зеленского еще даже в политике не было. Э -э был там президент, правильно? Было. Это вы говорите, когда э напомните там, что, какие действия в Крым, да, когда перешел? Да, когда аннексировала Российская Федерация Крымский полуостров. Я вам отвечу, да. Был указ э -э президиума Верховного Совета СССР о передаче. О передаче они что-то такое отдать, да, вот. Крымскую область состав, из состава, то есть российской социалистической ради, э, республики, да, украинскую э, советскую социалистическую республику, то есть его mm -hmm. передача, да. Условия так было то, что поддержать экономическую силу, не силу, а восстановить экономические, чтобы там. украинцы восстановили Крым. Я понял, мы это сделали. Ну не да, с, с помощью не только украинцев, а советского народа. Украинцев. Там Если бы с помощью советского народа, в таком бы случае Крымский полуостров не передавали бы из состава РСФСР в состав mm -hmm. СССР. Продолжайте насчет те... Крыма. Там в связи среди... территории, которые близко, те... тесно связана с и культурными отношениями. Вот в Советском с Союзе не было границ. Начнем с этого. И любая техника, любые люди из России могли бы приехать в 1945 году. И до 1954 года восстановить Крым полностью, но они этого не сделали, а сделали это украинцы, начиная Там с республики... 1954 года. Там республики были, а каждая республика бывает территорией какой-то, правильно, которая э, обозначена была на карте тоже, да? Вы слышите меня Почему? или нет? При РСФСР, а, после окончания Второй мировой войны, после того, как э, сталинский режим депортировал э, коренные народы, там ничего никто не отстраивал. Началось строительство после того, как его передали Украинской Советской Социалистической Республики. И украинцы, Правильно. которые с Николаева, с Донецкой области, везде ресурсы. Люди туда ехали на заработок, там работали, они восстанавливали этот регион. Не русские, а украинцы. Потому что русские за 9 лет после окончания Второй мировой войны ничего не сделали. Даже танки не поубирали с проезжей части. СССР Украинская СССР ходила состав СССР. Она была частью родила, Союза. Да, частью Союза. И э, в то время на Украине жили много национальностей, и Соглашусь. они восстанавливали республику так Но восстанов... восстановлена она была за счет жителей УССР, за счет ресурсов, ну, которые у нас были в УССР. А у вас сталь производили? Донецкая область, город mm. Мариуполь. Ну, сталь там много, достаточно город, примерно, чтобы... Город Покровск, город Шевченково. Также золото, да, у вас там есть. Что, дороги золото, дороги золото делали? Или, возможно, дома золото делали? Что из золота делали в Крыму? Mm -hmm. Подскажите мне. Золото было, да. Вы знаете, что это валюта. Что, что делали из золота в Крыму сами? Подержание сред... денежных средств, правильно? За счет УССР... Валюты, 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 един... правильно? Чем обеспечиваются? Один единый бюджет был, он находился в Москве. Каждая валюта союзная... Я заканчиваю. Каждая союзная республика имела свой бюджет. У СССР выделяла деньги на восстановление Крыма. Не забываем об этом. СССР. У СССР общак был в, в Москве. Правильно. Правильно. Из этого, как вы говорите, общика, да? Деньги куда шли? Из состава УССР. УС Состав УССР УС полностью восстанавливал свою республику, в том числе и Крымскую область, которая нам была передана. Ладно, мы это перешли и с тем темы другой. Угу, да. Ну, смотри, да, это указ действует до тех пор, потому что была передача, а не до тех Пока был Советский Союз, да. Ни в коем СССР. Украинская СССР Украинская ушла, РСФСР ушел, развалился, вот как вы говорите, Союз, да, этот указ уже не действует. Значит, куда возвращается Крым? На даленную передачу. Напомню еще раз, в 1954 году не было ни одной процедуры, помимо той процедуры, с помощью которой была передана Крымская область, в составу СССР. В 1990 году Российская Федерация провозгласила свой суверенитет. И в этом суверенитете ни Крым, ни Донбасс, ни любая другая область Украины не была частью РСФСР. Украина, в свою же очередь, также провозгласила э, свой суверенитет, где Крым также являлся частью Украины. Это раз. Два. Пройдемся дальше. В момент распада Советского Союза и после этого, и после распада, Каждая республика постсоветская заявила о своих территориях, ссылаясь на что? На постановление о суверенитете. Далее в 1997 году Украина и Россия подписали договор, где они подтвердили, что не имеют никаких претензий территориальных. В 2004 году дополнительно подписали меда. Так вам про контора на России. Внезапно... Пропал интернат. О чем общаешься? Да так, по жизни просто. Есть вопросы? Бытовые да? проблемы. Да, есть. Слушаю. Как вас зовут? Сармат. Сармат? Да. Меромат. Откуда? Откуда родом или где живу? Где, где живете. Краматорск, Донецкая область. Ух ты, Джердасия. Но это уже как бы под российским влиянием или как? Причем Россия. Нет. Если бы мой город находился при российской оккупации, города бы не было. Все города на Донбассе, да. Россия превращает в Пель, Бахмут, Авдеевка. Лис... Это... это Луганская область, Лисичанск, Северодонецк, Лищеевка, Андреевка, другие города, Соледар, Угледар. Курахово, Торецк, Покровск. Эти города Россия превратила в пыль. То есть она их уничтожила. Угу. К счастью, русская рус... Русоф... армия находится в 22 километрах от города. В городе, Я Мариуполь, пог... в городе Мариуполь погибло приблизительно 70 тысяч мирного населения. Нет, пропыль, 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 пропыль уничтожила Российская Федерация тысячу пропыль. Отвечаю тебе. Ну, покой, давай Город Россия превратила в пыль. Показать тебе кадры? Мариуполь, да? Покажу тебе Мариуполь. Смотри, Мариуполь. Миритополь. Мариуполь 2.0.22. Мариуполь. Мариуполь. 25. 20, да. 2 0, 22 Я русский мир тебе показываю, а не картинку из телевизора. Ну, Украина такой, да? Смотри. Город Мариуполь. Когда-то здесь жили люди, а теперь здесь И все это, уничтожено. Давай еще что-то. Подготовил. Давай еще что-то а. посмотрим. А нет, нужно лишь вписать Мариуполь и выбрать 2022 год. Смотри, большущими... А я выбрал 25. Подожди, буквами. да ты в 25 Видишь? или что? Или уж я как тебе я. показываю, чтобы ты видел. Я понял. Я видел, я видел прекрасно. А, а 25 там А 25 ты готовился? Нет, да, давай посмотрим 2025 год, город Мариуполь. Mm -hmm. Так. Это то, что не показывает по телевизору. Смотри, поисковой запрос. Мариуполь 2025. Вот он. Видишь, до сих пор такой а, стоит. Адрес, адрес хочу посмотреть, какой. Адрес какой? Без понятия. Здесь адрес а, записано, здесь можно, фотографии. Можно, не записан, а здесь фотография. не Мариуполь, что все-таки. А, назови мне адрес, какой мне сейчас открыть, а ну? Назови. имею. Давай, назови не адрес. Не Ты же Мариуполь знаешь хорошо. Адрес назови. Я не знаю, я ничего не утверждаю. Давай, а, а, Ты назови, назови адрес. адрес. Я на пропуск ничего не, не говорил. давать да. заднюю. Назови адрес. И открой, я открою тебе сейчас, покажу фотографии. И за 2022-2025 год. Адрес. Стоп, стоп, стоп. Адрес. Что? Ч ⁇ Адрес чего? Мариуполь. Я же попросил адрес. Я тебе говорю, адреса здесь нету. Назови адрес, я открою и открой, покажу тебе сейчас снимки. Адрес чего? Люб любой улицы в городе Мариуполь. Да я не знаю вообще, не знаю. Зачем ты мне задаешь вопрос по поводу адреса на этой картинке, если ты в Мариуполе никогда не был и не знаешь, как он выглядит? Я? Понятно. Странная логика. Странная логика. То есть ты утверждение сделал, ты сделал утверждение, что там все в пыли, и я должен назвать адрес, где ничего этого нет, что ли, не Сейчас открою еще Мариуполь с спутниковых снимков. Мне нужна адрес, где столько пыль. Вот я хочу сказать. Смотри. Покажу тебе еще пыль. В 25-м. Смотри, показываю а, там, тебе где? еще. Пыль. Интересно. Смотри, интересно. Мариуполь со спутниковых снимков. 2025. Смотри, как выглядит частный ну, сектор. Ну ладно, хорошо. Хорошо. Смотри, И сколько это пыль смотри как выглядит. Ладно, смотри, Все как выглядит частный сектор. Без крыш. Уничтожен. Смотри. М -м -м. Вот, вот это что. М -м. Это русский мир. Вот это что. М -м -м. Это русский мир. Слушаю дальше. Крым покажешь? Крым тебе покажу? Вопросов нет. Сейчас в Google карты зайду, открою те курорты, где раньше отдыхали украинцы. Э, не, Мариуполь, не Севастополь, <с. Ялту, <с. не <с. Симферополь, не города, которые мы отстроили, а населенные пункты, которые отстроили, отстроили за города? счет э, бизнеса. Сейчас я тебе покажу. Смотри, открываем... Открываем кры. Города тролли, вы. Крыль. Это какие интересно. Алло. После 1945 года, когда оттуда были депортированы коренные народы на Кавказ и на Сибирь. Вот, до 1954 да. года там никто даже не провел и улицы. Хотя там находилось якобы российское население, у которых были руки. В 1954 году Крымский полуостров передали в состав УССР. И вся Украина строила угу. этот Крым. Отстраивала его с нуля, потому что весь Крымский полуостров был уничтожен под ноль. Так вот, украинцы его и отстроили при УССР. Сейчас я тебе покажу Крым при российской оккупации. Так. Что это они там то не строить, я не понимаю. Римский. Полностью весь полуостров. Да. Ну давай, показывай. Так, а сейчас. Построили... Мы... Не, поражаюсь. Покажу тебе, сейчас мы найдем. Э... Кур... И... Откроем сейчас курорты, на которых раньше люди отдыхали. Так. Наверное, деньги выделяли, да? Вот вот так вот выгля... из, вот, из Киева. вот так вот выглядит выглядят улицы. Из Киева, наверное, вот так Чего? вот выглядят улицы между одним и другим населенным пунктом возле Черного моря при Российской Федерации. Посмотри, какие дороги. М? Хорош? Саш? Нравятся тебе такие дороги при России? Смотри. Это, какая? -то... где, где? Так... Сейчас я себя назову. Так, это возле пансионата Громовое море. Вот. Находится возле населенного понта Громовое, Знаменское, э, Готель, Отель Беляус, Мини-Отель Салют, Отель Вилла Марина ну, вот, и, пляж Громовое. Давай еще посмотрим при России. В <scratch> <напрошок> сам знаешь. Понятное дело, что знаю, это недалеко от Евпатории. Откроем еще что-то интересненькое, а ну посмотрим, ну, как... Коша, покажи мне еще раз, я что-то не пойму. Нас таких дорог даже в России, по-моему, нет. Нету в России таких дорог. Ну, скорее всего, это ваш наследие. Ну, наверное, да. построили, я думаю. Вопросов нет. Откроем сейчас да -да. Российскую Федерацию. Нет, подожди, а это что наследие? Что наследие мне так интересно? Это то, что находится сейчас при Российской Федерации. Откроем сейчас. Это то, что у вас это, э -э -э, дружище, Откроем... это ваше наследие перестает приходить. Ты чуть не грубаешься даже. Откроем сейчас. Ты даже никак не поймешь, это ваше наследие, вот это вот который не показал. Раз... Это после вас приходится переделывать. Так. После вас у нас таких дорог нет вообще. Открываем сейчас Россию. Стандарты по... немножко другие, Посмотрим. понимаешь, что стандарты другие. Посмотрим. Я просто видел, там отцыки даже щебенки по бокам нет. Так Сейчас я открою. Да что так? Сейчас я открою да, стандарты. Ладно. Берем город Якутск. Город Якутск. Да. Якутск. Ну, Якутск. Я возьму как прасу, которая. Я, я прям возьму сам город, чтобы найти самое лучшее из этого города. Смотри, город Якутск, я, город, город Якутск, город Якутск улица Кач... Качневая, 47. Русский стандарт. Мы можем по русскому стандарту попутешествовать вот так вот. Смотри, какой русский стандарт видишь? А это город, это Спайлер... Это не город, друг. Это что? Это город? Это не город, смотри. Делаем вот так, вот. Вот видишь? Давай. Вот я здесь нажимал, а теперь смотрим вот так. Это вот вот. Это город. Вот так, вот. Это у нас вот. Сайсарский район города Якутск. Смотри, вот это все город. Видишь? А давай еще, не давай, давай еще где-то ляпнем, нажмем, давай. А ну вот сюда. Давай, вот. давай вот сюда. Что у нас здесь будет? Э -э улица. Билибина. Смотри, улица Билибина. Русский стандарт Ладно. по путешествиям, по русским стандартам. Смотри, какая. Давай. Смотри, какая Ладно, кра... поднимение, Ой, русский стандарт. Ты посмотри, какой русский стандарт. А? Ой, а здесь. Тротуар... Смотри, тротуары, солнечные пани... панели, освещение, видите. Не... Ну это понятно, что это не город. Какой... А, это не город. Смотрим еще раз. Смотри, я открывал вот здесь. Отдаляем. А uh -huh. это у нас город Якутск. Давай так. Русский. Давай открой Нижний Новгород. 250. Давай так, открывай Нижний Новгород. 250-тысячный город и одна из самых богатейших республик в Российской Федерации. Я не знаю, что такое там открывал. Алмазики, Минск, Нижний Давай. Нижний Новгород. Открой. Откроем, откроем Нижний Новгород. Пойдемте. Так, давай. Нижний Новгород открыл. Я хочу просто, я, не... я, там не был, я не знаю. Не а был, вот сейчас я посмотрю. Не был никогда в Нижнем Новгороде. Современно это будет карта. Ну, показывай мне, Тут давай экран сразу не открывай. Не был, э, спрятал-то. Спрятал, э, что экран-то? Открывай сюда. Смотри. Нижний давай. Новгород. Вот он, правильно? Нижний Новгород. А, вот, вот он. Пока не вижу. Ну вот. Открыл тебя. Давай ну, смотрим. Открывай. Улица давай, давай, красный, давай. красный Перекоп. Улица. Смотрим. Такой нет улицы. Такой улицы русский нет. Русский стандарт. Такой нет улицы. Назови, ну, мне, назови, мне, назови нет. мне улицу в Нижнем Новгороде. Давай. Бульвар Заречный. Там, где я живу. Улицу. Улицу? Ага. Ну, черт его знает, улица. Ну, давай возьмем какую-то улицу. Днепропетровская. Строить. Давай. Улица. Улица. Днепропетровская. Нижний Новгород. Так. Да. Здесь есть проезд или нет? Сейчас посмотрим. Днепропетровская улица. Что не показываешь-то? Смотри. Давай. Вот она Днепропетровская улица. Вот, Отк... ну, вот открываем улицу Днепропетровская, дом 5. Смотрим. Ух, русский стандарт. Нет, там пятого дома. Русский стандарт, смотри. Ой. Прикол, там пятого дома нет. Оно, там смотри. все... Смотрим. Вот оно, оно вот это русский стандарт в нижнем Новгороде, да? Улица Днепропетровская. Едем. Едем по Днепропетровской. Даже вот для тебя написано: улица Днепропетровская, Нижний Новгород. Ой, какие ну, как, как русские стандарты. Едем дальше, вопросов нету. Давай. А какой вот-то вообще? Е ну, такой, даже зелень, нет. ты что, чувак? А что там все зеленое-то? Ты что? Или что? Ты что вообще, Вася? Ты на улице выходил? Выходил. И что у тебя сейчас <laughs> на улице? Что у тебя сейчас на улице? Тебе показать? А ну ж, покажи. Выходи, давай, покажи. Давай, давай, ага. давай. Я тебе специально даже сейчас включу свет. Давай, давай, выходи. Ты что, ты думаешь, там такая зелень? Выходи, Может, выходи, как? а ну ж покажи мне. Давай. На улицу. Ну, не знаю, увидишь что, нет? Нет, ты сказал, включишь свет. Включай свет, покажи мне. На улице, ну, на ну, улице. Городу, давай, на улице. А на улице. А, ты на улице. Ну, я только я по городам. Вот ты сидеть Патрик. Вот это, Ванька, Видно, Ванька, ты увидел Днепропетровскую улицу или нет? О, слушай, а О, назови, назови мне соседнюю улицу с Днепропетровской. Гвоздильная. Какая? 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 Гвоздильная. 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 Кировская. Так, откроем так, сейчас с тобой, с тобой гвоздельную улицу, смотри, Открываю. улица гвоздельная, смотри на эту красотень, русский стандарт, видишь, смотри, смотри Смотрю, на свою, ой, ничего, это вот что, он, зелень? Поэтому... Не Другие может быть, да нет, даже нич... а здесь, я... см... и здесь, Сравнил, и здесь я зелень, так? вот это поворот. Прыги. Прикинь поворот, не тот поворот Сма тебя. Смотри на русские стандарты. Вот это русские стандарты, видишь? Ты видишь что нет? Я же тебе показываю, тебе еще гвоздильную. Следующие вопросы, русский стандарт. <связь> Ах ты, блин, ты хоть знаешь, что это за улица? Ты что, думаешь, это центр города, что ли? Ни в коем случае, ты же мне назвал ту, которую открыть, а я тебе ее открыл центральная Прошу. часть центральная часть любого города ну, будет потом, же, так, ну, да, да. центральная часть любого города в любой стране Давай, мира, выбираем, я не центр центральная, центральная часть любого города мира должна выглядеть красиво потому что там сидит политика Любой город в России, в Украине, Беларуси, а, Польша, ну Франция, центральная лучше. часть города будет выглядеть хорошо, потому что власти делают для себя. Mm -hmm. А вот ну спальные районы, спальные районы, Большая покровская, нижний город. Это что, ну будет? что ты понятно? Ну давай. город Давай. Давай. давай, город давай. Большая, Большая, Большая покровская. Давай. Центральная, центральный, Больш... центральный город. Давай, рождественская. Ну, ты хочешь книжный посмотреть? Улица красивая. Смотри, мал... малая Подожди, малая Покровская есть, а где большая? Тут большая есть. Есть еще Рождественская. А, вот есть большая. Что мы здесь хотим посмотреть? Не знаю, что ты посмотрел там. Центральная часть города. А, исторический центр города. Так я, ну тебе, да, наверное, так, так я тебе о чем сказал? Любой центр в любом городе будет выглядеть хорошо, а спальные районы, да. мы только что посмотрели русские стандарты. И что там плохого? В Якутске нету дорог, э, улицы, которые ты мне назвал, какая там, Днепропетровская, там нету тротуара, нету освещения, большущие дыры в дорогах. Русские да русские где там стандарты. нет тротуара? Ты что, плохо посмотрел, что ли? Что там есть. Понятно, я тебе показывал, я не буду второй раз показывать. Следующий вопрос. Если я подкажу. Давай, следующий вопрос русский стандарт. Давай. Ну, задавай, я слушаю. У меня нет вопросов больше. И у меня тоже нету. О чем я могу общаться с человеком, который мне говорит: посмотри улицу, там русский стандарт, я открываю, а там ничего нету просто. Слушай, а ты был в Таиланде когда то Нет? Мне вот интересно. Не, не был. Не был? Там прикинь, там даже на центральных улицах нет тротуара. Блин, прикольно. Видимо, чуть-чуть, чуть-чуть отсталые страны в нашем мире существуют. Не, ну в Украине, конечно, наверное, есть вообще все, я думаю. Я думаю, если сравнить Российскую Федерацию и Таиланд, в принципе, можно заметить какое-то сходство, да? Нету тротуаров Нет. освещения. Да. Ой, что? Я тебе показал Якутск, как выглядит. Я тебе показал оккупированный Крым, как выглядят дороги и улицы. В маленьких населенных пунктах, я которые, могу оттуда, которые я раньше взял, приезжали смыль. украинцы и отдыхали. При России там ничего уже не развивается. А, извиняюсь, а, ну, да, при, России, да, да, да. при России развивается Ялта-набережная, потому что там ЖК строят большущие, чтобы денежку заработать. Не можно быть. Симферополь там также развивается, потому что нужно ЖК строить, чтобы деньги заработать. А маленькие населенные пункты, села, которые... Стоят э, вдоль побережья Черного моря, куда раньше приезжали тысячи туристов, там Россия ничего не развивает. Почему? Потому что туристов стало в дважды даже больше меньше ездить. Вот почему. Что ну, делать Наверное, надо, блин, Украине отдать. Правильно? Так, ладно, вопрос есть еще есть какой-то, или все? Вообще, это с таким товарищем, конечно, блин. Давай. Русский стандарт.